Глаза бойца слезами налиты. Лежит он напружиненный и белый. А я должна приросшие бинты сорвать одним движением смелым. Одним движением. Так учили нас. Одним движением. Только в этом жалость. Но, встретившись со взглядом страшных глаз, я на движение это не решалась. На бинт я щедро перекись лила, старалась отмочить его без воли. Но фельдшерица становилась зла и повторяла: «Горе мне с тобой, так с каждым церемонится беда, да ему ты прибавляешь муки». Но раненые метили всегда попасть в мои медлительные руки. Не надо рвать приросшие бинты, когда их можно снять почти без боли. Я это поняла, поймешь и ты, как жалко, что науки доброты нельзя по книжкам научиться в школе.